Здравствуйте, я представляю психологическую службу Владимировского учебно-воспитательного комплекса школы первой и третьей ступени Успех. А наша психологическая служба работает в разных направлениях с учащимися нашей школы. Одно из направлений это работа с одаренными детьми. А хочется сказать несколько слов, каким образом мы работаем с одаренными детьми. А условно можно разделить весь всю работу на три этапа. Первый этап – это, в принципе, получение сбор данных, получение данных от родителей детей, которые поступают в нашу гимназию. Родители предоставляют различные данные, выполняют анкеты, на основании которых нам понятно, в, какой, в каком направлении тот или иной ребенок имеет какие-то достижения. Ясно? что одаренность может проявляться не только на интеллектуальном уровне, но и на социальном уровне. Это могут быть очень социально активные дети, которые охотно участвуют в наших школьных мероприятиях, а также в городских мероприятиях. На этапе сбора данных данные мы собираем, обрабатываем и далее уже переходим ко второму этапу работы с одаренными детьми. То есть это уже непосредственно работают педагоги и психологи нашего учебного заведения. Дети тестируются в зависимости от того, в каком направлении проявлялась их одаренность до поступления в школу, предоставляются им различные тесты для заполнения различной анкеты. На для того чтобы как бы, выявить интеллектуальную одаренность, мы не пользуемся тестом а, структуры интеллекта Антхауэра. Если это, допустим, какая-то физическая одаренность, ведь дети могут быть и физически одарены и достигнуть каких-то успехов в спорте. А, здесь уже более-таки направленные на физическое развитие тесты используются. Если это математическая одаренность даются тесты, направленные на то, чтобы выявить, есть ли у ребенка какие-то пространственные мышления, каким образом построено это его мышление после второго этапа когда, ну, он, в принципе, является диагностическим скорее а на третьем этапе. Третий этап ⁇ это уже, в принципе, обработка а, данных полученных на втором этапе. А, и третий этап направлен на то, чтобы развивать одаренность ребенка в той или иной степени. Здесь уже, естественно, основной груз работы ложится на педагога, который работает непосредственно с этими детьми в классах на своих предметах, и на психолога, который отслеживает постоянно динамику развития одаренности и по результатам тех выводов, которые есть, детям рекомендуется участвовать в тех или иных мероприятиях, в том числе они пишут мановские работы, они участвуют в олимпиадах. Естественно, что такая нагрузка сказывается не только на психическом состоянии отдаленных детей, но и на физиологическом. Как известно, нагрузка да, она имеет такое свойство, что она распространяется очень сильно на физиологические показатели, и дети, возможно, начинают болеть, и проявляется такой как бы, синдром ухода в болезнь. А для того, чтобы снять такое напряжение, мы предлагаем детям участвовать в различных мероприятиях школьных. Эти мероприятия носят ну, развлекательный характер, и как бы ну, та вся нагрузка интеллектуальная, которая ложится на них во время Олимпиады, написания мановских работ, то есть это серьезная, серьезная нагрузка, она в общем-то, спадает тогда, когда дети участвуют в различных мероприятиях, направленных на то, чтобы развивать их какие-то социальные качества. Ну, мы работаем именно в таком направлении, именно потому, что на сегодняшний день принято... Парадигма, основная парадигма образования ⁇ это гуманизация образования, и э, наша задача воспитывать всестороннюю развитую личность, э, и это должна быть не только интеллектуально развитая личность, но и социально грамотная личность. Э, поэтому э, дети охотно участвуют в наших мероприятиях и охотно там себя проявляют не только интеллектуально, но и социально.